Минулого року Олексій Костусів потішив Одеситив новиною. Одвічна проблема питної води вирішена. У водопровідних трубах тече якісна питна вода. Отже, із бюветами, які так рятували Одеситів, можна проститись. Реформувати бюветне господарство. Так званий народний мер вирішив поступово. Наприклад, вже з 1 січня час їхньої роботи скоротився на 4 години. Як це позначилось на роботі корисних комплексів, дізнавався Анатолій Косін. Біля міських бюветів ввечері вже збираються черги. Одесити, які регулярно приходять по чисту воду, з. режиму работы комплексов не удовлетворен. Для многих из них скорочення часу на 4 часа только добавляет неудобства. Как считаете, помешает сокращение времени работы билетов? Э, помешает. В, каком смысле? В том, что я работаю до восьми вечера. Я бы пожелала, чтобы восстановили так, как было. Для рабочих людей надо до 10 часов работать чтобы он работал и чтобы была охрана. И, во-первых, я хочу задать вопрос, а зачем тут была прекрасная плитка, зачем ее сняли? Кому она была нужна, на какую дачу? Бывает, задерживайся на работе. До, часов, до 9 вот он уже будет не работать. Лучше бы чаще за ними смотрели, вот, э, брали воду на анализ насосы делали, профилактику, чтобы они работали. Вода здесь очень хорошая. Вот скажу честно, я живу в этом районе и беру воду и здесь, и возле церкви в парке, где академия, ЮрАкадемия. И, и вот эта вода, наверное, она, пожалуй, самая лучшая. Тут, вы знаете, даже накипи нет. Ни не в чайниках, ни в кастрюлях. Тут вода очень хорошая. И это многие люди знают. И многие даже с других районов приезжают именно сюда за этой водой. Это отрицательно. тазится на потребление народа населения потому что, в всяком случае, не у каждого есть время и возможности быть только до, 8, до 20 часов. Различные возможности и так далее. Поэтому, думаю, что это отрицательный момент. Для меня лично это плохо. Мне хотя бы с 7 утра. То, что до 8 еще ничего. Но утром можно ехать на работу и набрать воды. А сейчас получается, что время теряешь лишнее. Раніше бювети працювали з 6 ранку до 10 години вечора. А зараз з 8 ранку до 8 ж вечора. Керівництво КП сервісний центр довелося ліквідувати нічні зміни і скоротити штат підприємства на 28 осіб. Це відбулося через зменшення фінансування більше ніж у півтора рази. Аби комплекси не стали жертвами вандалів. Керівництво КП обіцяє автоматизувати нічну роботу бюветів, встановити камери відеоспостереження, а також датчики пожежної та аварійної сигналізації. Одесити, які регулярно користуються ними як джерелами питної води, у вечірній час дивляться на цього. из и с Конечно, это плохо. Думаю, что есть плохие люди у нас сейчас, и их немало. Поломают все, что возможно, все, что нажито было. Это плохо, что не будет охраняться. Кранов не будет. Вот здесь плитку будут снимать. Это уже было тут. Охрана Плохо. Нужно. Надо охрану. Я думаю, что с нашим менталитетом, с нашими людьми охрану, ну, это ну, вообще, это тут, тут вообще ничего не будет. Тут одни гайки, ну все поснимают, все, что только можно. Если сокращается охрана, то кто же может дать гарантию о сохранности всего этого комплекса? Конечно, это отрицательный момент. Это не есть положительная черта и положительная работа исполкома городского совета. Я не знаю, долго ли он протянет или недолго протянет, но некоторое время, я думаю, что он протянет, как мы все работаем на автомате. А потом, естественно, будет, как правило, бандитизм, воровство, уничтожение и все такое прочее. Отразится плохо. Он с охраной, Вы видите, в каком состоянии здесь. Плитку сняли еще с... когда, и до сих пор его не ставят. И никто, по-моему, он никому не нужен. Я вважаю, що неправильно діля наши городские власти. Бювет у сквері космонавців, біля якого ми знімали репортаж, обслуговує з десяток багатоквартирних будинків у своєму районі. Колись він знав кращі дні. Ще кілька років тому він охоронявся міцними молодими людьми у характерній чорній формі. Після їх зникнення стіни комплексу вкрилися непривабливими графіті. Потім зникла плитка, та й вигляд території навколо комплексу став відповідним. Як складеться подальша доля цього комплексу після костусівських реформ? Можна тільки здогадуватись. Анатолій Косін, Євген Войтенко, телекомпанія Круг.